приходят в гости друзья, я всегда готовлю им этот легкий десерт. И иногда мне даже кажется, что дружат они со мной только ради этого. Ладно, давайте просто это опустим, и я вам расскажу, как просто его приготовить, вдруг еще кто-то не знает. Секретов в этом рецепте нет вообще никаких, нужно всего лишь 3 ингредиента: шоколадка, маршмеллоу и крекеры. Итак, берешь форму, которую можно запекать, и первым слоем выкладываешь шоколад, а вторым слоем маршмеллоу. И запекаешь всего 5 минут на 200 градусах. Последний штрих — это крекеры. Идеально сочетается с туком. Берешь один кусочек и натягиваешь горячий маршмеллоу с шоколадом.